Всем привет! У нас челлендж с Лизой. Сейчас мы будем обливать щенячий патруль с Лизами. Они будут честь по голове. Все будут слизюки. Ну что, начнем? Я не хочу! Тверская уже не хочет, да, обливаться слизью. Ну что, Аришка, устроим слизь челлендж, да, для щенячьего патруля нашего? Давай, кто будет у нас первый обливаться? Гонщик. Гонщик. Ну что, смотри, вот у нас есть... Смотрите, что гонщик умеет. Давай, оп. Ну что, Аришка, мы начнем с тобой. У нас есть такая слизь в бутылочках разноцветная. Желтенькая, красная, зеленая, фиолетовая. Не знаю. Ну что, кто начнет первый, скажи мне? Кто будет первый обливаться слизью? Гонщик? Гонщик какой слизью ты его будешь обливать? Зеленый. Итак, давай, гонщик, ты готов? Только сверху, прям на него, сверху, давай. Первый гонщик. Аришка, давай на него прям вот так. О, облили его слизью. Давай прям на него слизь. Вот, гонщик весь в слизи. Стоит, смотрит, что вы со мной сделали, думает гонщик в слизи. Хорошо, давай тогда гонщика в стороночку, Аришка. Давай его лапу. Ставим гонщика, пусть он так со своей слизью и сидит, слизь падает в него. О, на голову, она убегает от гонщика слизь. Отличненько. Дальше у нас кто будет в слизи купаться? Кто будет? Маршал? Ты выбрала для него какую слизь? Желтый. Желтенькую слизь для Маршала. Давай его посерединке ставь, чтобы мы видели. Все остальные уже ждут и смотрят, ждут свою очередь, когда они будут уже купаться в этой слизи. Давай. О, И супчик его желтенький. давай вот так вот и мы сделаем, Арина. Оп, смотри на Маршала. Слизь убегает. Итак, слизь челлендж для Маршала. Не надо в гонщика, не надо. Ему и так достаточно, Ариш. Давай. Кого следующего будем слизью обливать? Ты берешь красную слизь для кого? Для Скай, да? Скай у нас хочет в красной слизи, да, искупаться? Давай сюда вперед ставим. И прям с бутылочки на нее выливай, с бутылочки всю слизь. Помогу тебе немножко. Пусть она вытекает. И прямо на Скай аккуратненько ее. Пусть на мою руку. А теперь ты на Скай. Скай в слизи. Вот так, смотри, мы на голову. Смотри, Арин. Оп. Слизь выскальзывает. Слизь лягушка. Не хочет, да, Слизь Скай? лягушка. Слизь попрыгунчик. Давай я тебе помогу немножко. Мы вот так ее. Да. Вот. Потом смотри. Ху-ху. Да. Смотри. Аришка, смотри сюда. Какая Скай в слизи у нас, да? Смешно. Классно, смешно получилось. На лице слизь. Итак, у нас остались кто? Крепыш и Зума. Они так смотрят и тоже хотят, наверное, поучаствовать в этом челлендже. Кто будет на следующий? Следующий будет крепыш. Крепыш. И Будем вместе запускать. Крепыш и Зума, давай по очереди. Еще такие же одинаковые, значит мы будем их съесть. Розовую слизь. И купай крепыша в розовой слизи. Как бабахнет. Давай, ему Давай слизь его прям на руку. голову выливай. Давай ему на руку. Крепыш будет весь в слизи. Сейчас. Ставь его.
И вперед. Давай я тебе помогу, смотри, как можно на голову прямо эту слизь, вот, крепыш, получай тебе. Вот, крепыш слизи. Прям на рюкзачок. И у нас остался еще Зума, который тоже просит. Я тоже хочу слизи. Я хочу купаться в слизи. Арина, давай мне слизь. Будем купать Зума в слизи. Арина, смотри, что На происходит. красную еще одну. Смешивают. Вот так вот, весь Зума в слизи. Это Слизь как от него будто убегает. ещё Что да. такое? Сейчас мы оденем его в слизи. Подожди, смотри, что. Вот такой. Здравствуйте. Здравствуйте, приехали. Весь в слизи, да, и глазки ему откроем. Глазки откроем, и так пусть весь будет в слизи. Вот такой Зума получился. Зума, Ставим поцелуй. рядышком. Ребята, напишите, какая вам нравится слизь. Всем пока-пока, подписываемся на канал, ставьте лайк.